Друзья, привет! Меня зовут Наташа. Добро пожаловать на кухню умелой хозяйки. Вы будете удивлены, насколько быстро можно приготовить пышные дрожжевые пирожки из самого мгновенного теста, которое называется водолаз, с любой абсолютно начинкой. Рецепт универсальный, который я просто обожаю. В описании под видео указано количество ингредиентов. В миску наливаю теплое молоко, добавляю сахар и сухие дрожжи, перемешиваю. Оставляю на 15 минут. Если вы уверены в свежести дрожжей, можно этот этап пропустить. Добавляю одно яйцо и один белок, а желток оставляю для смазывания пирожков. И снова перемешиваю. Затем сюда кладу соль, ванильный сахар и мягкое сливочное масло. Перемешиваю. Если останутся небольшие комочки масла, то не страшно, оно потом вмешается в тесто. Частями просеиваю муку и замешиваю тесто, как всегда, вначале венчиком, а затем вручную. Я никогда в тесто не добавляю сразу все количество муки, об этом говорю всегда и вам, потому что оно может отличаться в зависимости от качества. Сыпем постепенно, замешиваем и ориентируемся на консистенцию теста. Ни в коем случае не пересыпаем, чтобы тесто не было тугим и пирожки не стали у нас такие сильно твердые. Если уж сильно прилипает тесто к рукам, то немножко я добавляю все же муки, но опять же тесто должно оставаться мягким таким и податливым. В самом конце я добавляю немножко растительного масла и еще 1-2 минутки вымешиваю вместе с ним. Тесто станет еще более приятное, эластичное, и оно совершенно не прилипает к рукам. Я его округляю, кладу в полиэтиленовый пакет и плотно завязываю. Обязательно оставляю вверху пакета расстояние, чтобы ему было куда подойти. Затем кладу еще в один пакет, снова плотно завязываю. Как вы помните, наше тесто называется водолаз, соответственно, мы его будем опускать в воду. В миске у меня хорошо теплая вода, но ни в коем случае не горячая. Вы знаете, что дрожжи в горячей воде умирают. Кладу туда тесто, оно падает на дно, так и должно быть, и оставляю на 20 минут. За 20 минут тесто всплывает, и, как видите, между дном и тестом уже появилось расстояние. Значит, оно готово. Я его достаю, снимаю пакет и выкладываю на рабочую поверхность. Вы видите, насколько оно такое мягенькое, эластичное. Это видно невооруженным глазом. Формирую колбаску и нарезаю ее на приблизительно одинаковые кусочки. Никогда не взвешиваю. Всегда у меня получается разное количество пирожков, в зависимости, как я поделю тесто. Но это не столь важно. Каждый кусочек я округляю, и потом уже можно будет формировать наши пирожочки. Все шарики теста накрываю полотенцем, оставляю на 15 минут. А пока приготовлю начинку. У меня сегодня вкусный жирный творог. Я в него добавляю 1 яйцо и 3 столовые ложки на килограмм я кладу сахара. Вы же кладите столько, сколько нравится вам. И начинка готова. Тесто уже отдохнуло, можно формировать пирожки. Каждый шарик я раскатываю в тонкую лепешечку, кладу 1 столовую ложку начинки и плотно защипываю. Как видите, тесто особо и не прилипает ни к рукам, ни к поверхности. Но все же, если будет прилипать, то окунайте пальцы в муку, либо в растительное масло. Так я формирую все пирожки, приплюснываю, аккуратненькие они вот такие красивые получаются. Выкладываю сразу на противень, застеленный пергаментной бумагой. Из этого теста можно формировать абсолютно с любой начинкой пироги. Также не сладкие и большие. Если будете делать с несладкой начинкой, то, конечно, просто не добавляйте такое количество сахара в само тесто. В общем-то, рецепт универсальный, я его просто обожаю. Накрываю я полотенцем и оставляю еще на 15 минут пирожочки, чтобы они отдохнули. В оставшийся желток я наливаю молоко, перемешиваю. И когда уже пирожки подошли в последний раз, я их смазываю желтком с молоком. В это время духовка должна быть разогрета уже на 180 градусов. Ставим в горячую духовку на 15-20 минут. Время может отличаться от особенностей вашей духовки. Затем я развела несколько чайных ложек сахара в небольшом количестве воды и этой смесью смазываю горячие пирожки. Так они станут еще более глянцевыми, красивыми и мягенькими. И вот такие вот красавчики получаются. Объеденья, любят их все, уплетают за обе щеки. И вы видите просто, что они получаются мгновенно. Если вам рецепты мои нравятся, не забывайте подписываться на канал, нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Делитесь с друзьями. Желаю мира и добра.